Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Сегодня у меня видео о пустых баночках, которые закончились в октябре. Кому интересно такого рода видео, оставайтесь со мной и приятного вам просмотра. Начну я с баночки из Fix Price. Это тонер-пэды. Пользовалась я ими, наверное, чуть больше месяца, скорее всего. Здесь 20 штук, но я пользовалась не каждый день. Так где-то раз в несколько дней использовала утром и вечером. В принципе, мне понравилось. У них, конечно, знаете, такой довольно яркий аромат, но он как бы на коже-то и не оставался, выветривался быстро. Вполне себе приятный такой зеленый аромат. Пэды, сама вот эта, сами диски такие приятные для кожи, хорошо пропитаны. Здесь было много геля. Он там еще, когда пэды закончились, мне еще на целых 2 дня хватило просто наносить это средство. В принципе, лицо неплохо увлажнял данный продукт. Ничего плохого сказать не могу. В принципе, что тут заявлено? Для всех типов кожи, но у меня кожа нормальная. Очищает, увлажняет, устраняет шелушение. В общем-то, действительно очищают. Я бы сказала, в моем случае доочищают. Увлажняют. Насчет шелушений я не знаю, ничего не могу сказать. У меня их не было. Но кожа с этими пэдами была значительно мягче. Поэтому, в принципе, я все равно буду на постоянке пользоваться своим тонером от Novasweet, так как там больше обещаний и абсолютно все выполняются. Но периодически для разнообразия буду и такие покупать. Это очень даже неплохо для разнообразия, чтобы там кожа не привыкала. От Faberlic тоник очищающий от вербена. Я одно время вообще постоянно этими тониками пользовалась. Вернее, этой серии. Тоник, умывалка. Мне нравится аромат, мне нравится вот это освежающее действие, хорошее доочищение. Этот тоник реально очень-очень классный. Если вы еще не пробовали, могу посоветовать. Просто когда раньше я делала заказы в Faberlic каждый каталог, то я, одно время можно было по баллам брать данные продукты, плюс я постоянно на какие-то скидки попадала, акции, и, соответственно, регулярно брала по такому случаю. А сейчас, когда я делаю заказы редко, то я не так часто попадаю под акции. А по той же примерно цене, что этот тоник именно по акции, я беру особую серию «Родниковая вода» в Ашане. Но и этот тоник, и тот тоник мне очень нравится. И, конечно, могу советовать. По крайней мере, разок вот этот вербену стоит попробовать. Следующее. Это баночка такая бытовая химия. Вернее, средство для мытья посуды, капля. Я покупала данный продукт в Светофоре. До этого когда-то, много лет назад, как много, здесь вот написано 18 лет вместе, в общем, одно время моя мама покупала такую жидкость, ей очень нравилось. Из того, что помню я, так как и я посуду мыла, средство раньше было густое, сейчас оно тоже очень густое. Приятно, натурально пахнет яблоком. Аромат такой прям, не знаю, моешь посуду, получаешь удовольствие. Я обожаю аромат яблок. Что касается очищения. Вы знаете, моя мама всегда мыла горячей водой посуду. А я, как и многие мои, кстати, подруги, знакомые, мою холодной. Поэтому, если данный продукт в горячей воде очень экономичен, то здесь
оно как-то расходовалось быстрее. Ну, за счет того, что объем здесь в любом случае 1000 грамм, хватило мне, конечно, все равно надолго. Но все-таки, знаете, вот в холодной воде мне не совсем нравится. Мне больше нравится сорти и биолан, вот что-то такое. А капля, честно, вот лучше действует в горячей воде. А так продукт хороший, и стоило все это как-то очень дешево. Но мне кажется, я покупала это, когда я была осенью, ой, нет, весной. Весной я была в Светофоре. Закончился у меня крем «Белоручка», зимний бархат, быстро впитывается, уход и защита зимой и в межсезонье. Потрясающий крем. Он стоит дешево. У него классное оформление. Невероятно приятный аромат. Он такой, знаете, он теплый, но он не душит. Ничего такого, но он очень теплый, очень уютный, такой обволакивающий. И крем действительно хорошо впитывается. У него вообще такая текстура приятная. Вот наносишь на кожу, прям одно удовольствие. И защищает, действительно защищает кожу хорошо. И, ну вот, зимой не пользовалась, вот в межсезонье получается. Хорошо ухаживает за руками. Я не знаю, есть конкретно такой сейчас крем или нет, но если вы его встретите, я могу посоветовать. Он замечательный. Следующее средство – это от особой серии. Арома скраб для тела, для бани и сауны. Бодрящий, молотый черный кофе и масло апельсина. Я издалека читаю, прошу прощения. Этот скраб у меня был очень долго. Я вообще продукцию от особой серии люблю. Скраб у меня был просто очень долго. Ну, дело в том, что раньше я скрабами пользовалась часто, постоянно. Сейчас крайне редко. Ну, это одна из причин. И плюс еще, знаете, вот отдушка здесь нормальная. Не сказать, что это прям вот кофе. Нет, ну, аромат, вот я апельсин чувствую, а кофейная отдушка, она неплохая, но она, знаете, такая, ну, понятное дело, бюджетного сегмента, потому что я, когда варила мыло, я, да, немножко разбираюсь в отдушках. Сам по себе скраб, он... Там много частичек, но они какие-то слабенькие. Вот честное слово, они очень какие-то слабенькие. Никакого скрабирующего эффекта нет. И сам скраб очень жидкий. Он какой-то гелеобразный, жидкий. И вот берешь его, и, в общем, заляпывается все. Ванная, стены, ну вот... ну, в самой ванной, да, там как бы занавески, все это приходится потом очищать. Поэтому как-то, да, скорее всего, покупку повторять не буду. Так, конечно, аромат вполне себе приятный, и данное средство дает такую, знаете, очень-очень нежную молочную пенку, поэтому, ну, как бы, я не знаю... Пользоваться в целом, если вот он бы не пачкал все вокруг, ну, я бы могла сказать, что вполне себе приятно. Но вот очищать после все не очень. Поэтому, конечно, я бы не советовала данный скраб. Сама покупку повторять не буду. Ну, был и был. Покупала я его с какой-то скидкой хорошей, я даже не помню где, наверное, в Ашане. Но могу ошибаться. Из Fix Price Винотол Троксирутин спрей для ног в объеме 100 мл. Честно говоря, вот не могу сказать, работает он или нет. Я его когда-то покупала маме, мама пользоваться не стала. В итоге я добивала потихоньку. В общем, года 4 он у меня стоял.
так иногда вспоминала про него, брызгала. Какой-то был охлаждающий такой эффект вроде бы, но ничего больше сказать, увы, не могу. Такие вещи у меня идут очень-очень плохо, а может быть, нужно и приучаться. Следующий продукт будет от особой серии, так же, как этот скраб, но данный продукт я, конечно, буду только хвалить. Пенка для умывания, мятный мусс. Это уже не первая и не последняя моя бутылочка, потому что, во-первых, он потрясающе пахнет, бюджетно стоит, у него классная, красивая, как мне кажется, упаковка. Он, ну, я не знаю, мою кожу не сушит, не стягивает, мне нормально. Хорошо очищает неводостойкий макияж. Ну, водостойкого у меня просто нет, не пользуюсь таким. И тушь смывает хорошо, и все дела. Раньше я им пользовалась в чистом виде, а потом у меня жидкое мыло с таким дозатором, выдающим пенку, закончилось. И я стала туда переливать данный продукт и немножко добавлять водички. И получалась классная пенка. И вы знаете, то же самое прекрасно очищает, освежает. Я очень довольна. Но я знаю, что... Я, во-первых, думаю, что для сухой кожи не подойдет. Это точно. Но я знаю, что у некоторых девочек жирная кожа, им тоже не подходит. Не знаю, как бы вот моя кожа нормальная, и меня все устраивает. У меня в запасе есть, и потом я тоже буду приобретать. Дальше не закончился пока еще крем Балет тональный. Когда-то я такой тональник брала, у меня был, в принципе, я была довольна. Но я потом слышала, что он изменился, и вроде как еще в лучшую сторону. Но у меня много было, в общем-то, продуктов, поэтому не покупала. А здесь решила взять. Сейчас даже объясню, почему. Дело в том, что у меня закончился, это вот еще одна пустая баночка, но она, правда, наполнена вот этим кремом. Вот. У меня закончился крем Faros Liquid Foundation в 3-м оттенке. Я его привозила из магазина «Домик принцессы» из Питера. Кстати, очень классный магазин. Там и косметика, и, ну, в основном парики, но там косметика, аксессуары всякие есть. Вот. Я в восторге осталась от этого крема. Он дает такое свечение, не жирный блеск, а именно легкое свечение. Кожа классно с ним выглядит. Крем такой, знаете, был... Он густой. Мне его всегда хотелось в холодное время использовать. Но он достаточно хорошо там разносился. Вообще суперский крем. Ну, на мой вкус, мне лично нравится. У него очень приятный аромат. Ну и, в общем, когда он закончился, я просто сейчас в Питер не еду, не собираюсь, плюс, вы знаете, все эти ограничения, ну, короче, не самое лучшее время для поездок, ну, а ради одного крема, мне просто сейчас никаких накладок и париков не надо, поэтому, ну, не буду ж я делать заказ. Впрочем, я не знаю, есть он сейчас там или нет. Я посмотрела на Вайлдберрисе, не было, был только на Озоне. Ну, мне не хочется сейчас связываться с Озоном, я данный магазин сейчас не очень люблю. Ну, ладно, в любом случае, короче, пока я раздумываю, что мне покупать, этот крем на Озоне все же брать или нет, я решила, думаю, цена вопроса. Вот этот крем, он с витамином Е, 79 рублей стоит, а с лецитином, по-моему, 69. Ну, взяла вот этот попробовать. В принципе, из минусов у него только металлический тюбик. Кстати, он, наверное, где-то в пакете лежит. И сразу могу сказать, что нужно прям вот купили и сразу в какую-то баночку переливать, что я, собственно говоря, и сделала. Кстати, у Faros косметика вот упакована в шикарные бутыльки, тюбики, где ничего не стирается, и тюбик не теряет свой товарный вид, что тоже плюс. Вот. Ну, что по самому крему? Я пока пользуюсь им недолго, но, знаете, разносится легко. Немножко похож на крем Елена, то есть лицо преображается в течение нескольких минут. Держится на коже, мне кажется, нормально, потому что сейчас и маску приходится носить, но я не заметила, чтобы маска как-то очень сильно пачкалась. Я не утверждаю, что он прям настолько намертво держится, что он ничего не испачкает, но он вполне себя ведет прилично. Здесь заявлено, что крем
выравнивает, матирует. Ну да, выравнивает. Насчет матирования я не знаю. Блеска он точно не дает. Моя кожа не блестит. Здесь тоже он никакого блеска не дает. Но, опять же, как он поведет себя на жирной коже, я без понятия. В целом, пока мне все нравится. Но когда вот он у меня закончится, или, может быть, через там 2-3 недели во влогах, я, конечно, буду рассказывать о своих еще ощущениях каких-то. Да, вот, собственно, тюбик. Я вот так вот полностью до конца выдавить продукт можно только в самом начале. Если упустите момент, он будет трескаться и тому подобное. В общем, лучше сразу куда-то переложить. Крем хороший. Закончился у меня дезодорант Adidas, но тут я долго говорить о нем не буду. У Adidas разные ароматы, но на теле, когда наносите, дезодорант высыхает и никакого запаха нет. Соответственно, шикарно для использования всяких духов. Не будет перебивать ничего. Замечательный дезодорант, защищает и от запаха, и от пота, привыкания не вызывает. Покупаю на Wildberries, там бывают акции хорошие. Этот мне подходит больше всего. Дальше. От Hem конусы ароматические закончились с лавандой. Вот от данного производителя мне нравятся только конусы, я их могу посоветовать. Что касается именно самих палочек, лучше Индокитай брать, если имеется в виду бюджетные. Выбрасываю упаковку от мыла Шпайк. В коробочке красоты когда-то мне приходил. Здесь, знаете, такая нотка валерьянки присутствует, но, кстати, оригинально. Там еще же какие-то компоненты, и все вместе это очень такой приятный аромат, хотя немного тяжелый. Мне нравится иногда смывать им косметику, просто умываться, так что вот сейчас я его оценила как классный продукт на самом деле. Отмывает, конечно же, до скрипа. От Avon Advanced Techniques у меня закончилось средство для кончиков волос. Сейчас так приведу это в более-менее товарный вид. Тут еще и волосы мои попали, ужас какой. В общем, вот такой вот бутылек, очень приятно пахнет. Мне его хватило очень-очень надолго. Довольно так экономичное использование. Замечательно. Действительно хорошо ухаживает за кончиками. Никаких проблем не возникало. Могу посоветовать. Маска от Novasweet. Умное увлажнение. Закончилась вот такая вот смарт-маска. Выглядела она прикольно. Такие там серебряные блестки голографические. Но это забавно на самом деле. Аромат очень приятный. Сама маска, в принципе, она увлажняла. Не скажу, что прям вау увлажняла, но неплохо. В принципе, на Wildberries сейчас 3 такие маски в наборе продаются. И если поймать по акции... я покупала не дороже 100 рублей, может быть, рублей 70-80. В составе набора, наверное, плюс-минус так и стоит. В целом, для разнообразия, может быть, при случае повторю. Она не делает никакого вау-эффекта, не дает. Но увлажнение есть, плюс приятно пользоваться. Конечно, когда я собираюсь куда-то идти, я ее не наношу. И я ее вообще не смываю. Блестки, они, знаете, смотрятся красиво, но мне кажется, лишние. Дальше от Faberlic Beauty Cafe грушевое парфе. Шикарное суфле для тела, но у Faberlic вообще потрясающие эти продукты. Я думаю, многие знают. И с вишенкой и так далее. Шикарные ароматы. И кожа просто съедает это суфле. Моментально все это впитывается. То есть по консистенции это реально суфле. И когда на кожу наносишь, это суфле тает. Хорошо впитывается, очень даже неплохо увлажняет. На коже некоторое время держится, непродолжительное, конечно, но я вот использую вечером и потом, естественно, надеваю пижамку, и когда утром встаю и потом вечером ее надеваю снова, я ощущаю этот аромат. Очень классно. В общем, огромное удовольствие получаю. Здесь объем небольшой, 150 мл, но мне, в принципе, хватило
надолго, я его чередовала с другим продуктом. В общем, могу посоветовать, попробовать стоит. А вот что буду ругать, это мыло от Oriflame Love Nature. Знаете, оно, конечно, не раскисает, оно не трескается, оно даже нормально пенится. Но аромат, вот пакетик пахнет до сих пор. То есть мыло уже месяц у меня в использовании, пакетик лежит в пустышках, аромат есть. Само мыло не пахнет ни так, ни при использовании, ну, не знаю, как-то не в удовольствие. Больше повторять не буду. Крем для ног у меня от марки «Каждый день» закончился, вот такой с чистотелом. Стоит копейки, замечательный крем. Ноги у меня не в идеальном состоянии, но и не убитые. И мне было достаточно этого ухода. Как всегда, мешки для мусора подходят для очисток, вот для всего такого, чтобы почистил там, завязал и кинул в общую мусорку, так сказать. Ну или сразу на помойку отнести. Краса. Вот эти вот у меня бальзамы от Faberlic, которые идут с краской, тоже нравится, иногда использую. Бумажные платочки и по прямому назначению идут, и в раскрашивании растирать сухую пастель. Пленка пищевая от марки «Каждый день». Качество, как всегда, хорошее, могу похвалить. Например, вот фольга от Клевера из Билла отвратительная. Она и вот это все рвется, сложно ее раскрыть, и на ней какие-то еще были пятна. Ну и Жадо Dior, Жадо Enjoy. Ну, такой нормальный аромат. Приятный, но не вау, то есть это не моя, так сказать, история. Ну что ж, это все были пустые баночки. Если видео понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, мой инстаграм 3 семерки, рыжая 3 восьмерки. Благодарю вас за просмотр. Желаю вам здоровья, настроения, вдохновения во всем. До скорой встречи. Пока-пока.